На самом деле в печках ориентироваться достаточно просто. Чем больше объем топочной камеры мы видим, тем больше объем помещения печка может обогреть. Вот, как пример, печка от компании Aston, пристенно-угловая, заявлено 11 киловатт. Ну и почему и нет? Печка 1,20 м высотой. Практически 2/3 печи это топочная камера. Она еще и глубокая, и широкая. То есть посмотрите, тут действительно лежит крупное полено, почти 40 сантиметров шириной. Прям огромное топочное пространство. И эта печь действительно сделана для того, чтобы выдавать вам за короткое время огромное количество тепла. Сегодня мы будем эту печку тестировать, смотреть на температуры, которые она нам дает, как с точки зрения регулировок, так и с точки зрения пользования печкой. Посмотрим, какой температуры верхняя часть печи, какой ручка, какой дымоход. Ну что, возвращаемся к нулевой точке на момент того, когда нам нужно растопить печь. Ну, собственно, для этого как минимум открываем топочную дверку. Как максимум подходим к дровам. Мы используем вот такие крупные поленья, их кладем в топку именно вниз, потому что будем использовать верхний поджиг. Так удобнее будет гореть, будет сверху пламя появляться, будет пробиваться воздушная пробка, и, соответственно, горение будет пускаться потихоньку вниз. И сразу обратите реально внимание, я прям беру два огромных полена, кладу их в топку, и они здесь как будто бы незаметны. То есть действительно топка печи прям действительно по-настоящему огромна. Может появиться желание сюда положить очень-очень много дров, но не надо, пожалуйста, не делайте так. Нормальное использование печи это примерно треть объема топочного пространства, ну максимум половина, для розжига и для горения. Крупные дрова снизу, дальше у нас пойдут дровишки поменьше. Можно кору взять, с помощью нее тоже будем разжигать. Бумс. Ну и мелочевочка пойдет дальше. Это розжиг на всякий случай, потому что спичек у меня, к сожалению, осталось 2. Забыли купить спички, зажигалкой не пользуемся. Тут уже как будто бы много, но на самом деле дрова мелкие, поэтому они в объеме дают много, но их на самом деле здесь не очень получается большое количество. Ну и приступаем к попытке волшебства. Пробуем, как всегда, все сделать с одной спички. Дверку немножко оставим открытой. Печка сейчас потихонечку схватится, растопится. Сейчас у нас с вами 3 часа 40 минут. Засекаем. Где-то через полчаса начнем снимать первые показатели, что нам покажет печка. Наверное, по регулировкам, да, по температурам на корпусе печи. Ну вот, спустя 10 минут топки печи мы обратили внимание, что печь дымит со всех щелей. Но не из топки. Дымит из всех вот этих щелей. И это не дым, это испарение краски. Краска на печи кремнеорганическая, она нагревается, и, собственно, появляется вот такой эффект, что называется обгорание печи. Не очень приятно, но с этим придется смириться. Запах не самый приятный, но не самый химозный, терпеть можно. По сути говоря, это будет только первый раз, когда вы приехали, поставили печь, топите ее первый раз примерно часик-полтора на приличной мощности, краска обгорит, встанет, и пахнуть печь больше не должна. Ну вот, спустя 25, ну уже 28 минут, первая закладка дров примерно, мелочь точно прогорела, остались именно крупные дрова. Печка у нас, по сути говоря, перестала дымить и отдавать едкий дым, то есть краска у нас стала, замечательно. Ну, я думаю, что пора бы подкинуть еще основную закладку топлива, по сути, за основные дрова, подождать минут 10-15, когда они схватятся, и уже можно будет смотреть на какие-то температурные показатели. Возьмем не самые большие дрова, чтобы они побыстрее у нас схватились, что-то среднеразмерное вот такое. Ну и, собственно, начнем. Опа. Ну, вот, собственно, подождем 10 минут и приступим. Ну что, настало время снять первые показатели температур с нашей новой печи. Для этого воспользуемся нашей волшебной палочкой-выручалочкой под названием пирометр.
Проверяем, работает. Ну, начинаем. Начнем снизу, самых таких лайтовых показателей. Температура днища печи 37 градусов. Ну, в принципе, это ожидаемо, печка реально высокая. Тут у нас сколько? Сантиметров 30. Ох, как лицо горит. Жуть. Сантиметров 30, поэтому дно печи холодное. При том, что горит у нас все очень-очень-очень сильно ярко и калорийно. Сама по себе напольная пластина также 30 градусов. Температура перед печкой на полу, кстати, явно больше. 60 градусов. Притопочный лист, соответственно, для данной печи обязателен. Идем по регулировочкам. Регулировка поддува. Блестит, но примерно 50 градусов. То есть будет горячая. Регулируем в перчатках. Регулировка вторичного дожига. Холодная, на самом деле, просто тепленькая. Проверим рукой. Действительно просто тепленькая. Это так, прохладненько. Идем дальше. Температура на дверке 67. И главное у нас температура ручки. Ручку только в перчатке. Сейчас я ее, пожалуй, руками даже не буду трогать. 150 градусов. Идем выше. Система чистого стекла. Очуметь. Верх печи под 300 градусов. Как чугунная печь. Ну, наверное, возможно, мы, конечно, топим сейчас излишне ярко, чтобы краска встала. Ну и большинство клиентов будет топить также. Ожидаем 300 градусов сверху на печи. Идем выше. Крышка печи. 200 градусов. Весь нюанс в том, что я, скорее всего, хочу попробовать новый эксперимент. Приготовить еду на стальной конвекционной печи. 220 градусов крышка печи. Патрубок дымохода. Температура дыма на выходе сейчас у нас примерно под 300 градусов. Шибер. Тоже 300. Ручка шибера. 200. Тоже лучше в перчатках все. Отвод. Самое должно быть горячее место. Ну, в принципе, те же самые, примерно 300. Смотрим наш волшебный, любимый сэндвич магма. Ну, ему замечательно. 70 градусов. При таких высоких температурах работы печи сэндвич у нас опять наш великолепно, не очень даже горячий. Смотрим изоляционную стенку за печкой. 50 градусов примерно. До 60, наверное, где-то добьет. Сзади за печкой, кстати, самая большая температура получается. То есть сбоку 40, а сзади за печкой прям где-то ловит даже под 60. Ну, в пределах нормы. Главное расстояние правильно соблюдать. Ну и посмотрим, керамическая плитка какой температуры у нас отражает. В пределах 100 градусов. Горячая печка, горячая. То есть ее не назовешь какой-то сверхбезопасной, но зато по-настоящему отопительная. Я думаю, что сейчас потопим и через полчасика, часик в спокойном режиме, когда она у нас уже будет гореть, пробьем показатели еще разок. Вот, собственно, у нас топочная камера, футировка посветлела. А это значит, что топка действительно набрала высокие температуры, а, соответственно, можно порегулировать. Если смотреть на меня, я щурюсь, потому что на уровне стекла прям реально очень-очень-очень страшно жарко. Вспоминаем про расстояние от стекла до горючих объектов. Метр, а в данном случае, я думаю, прям все 1,5 спокойно надо брать. Ну, поехали посмотрим, что она у нас умеет. Начнем со стандартно, перекроем подачу воздуха под колосничок. Что-то произойдет. Кстати, вон там, вот если присмотреться, вторичный дожик, видно, как работает, из него идет воздух. Вот эта ручка у нас, это подача воздуха на вторичный дожик. Ее я бы рекомендовал, на самом деле, закрывать, наверное, одной из самых последних, потому что это именно эффективность горения печи. Подколосник закрыли. Надо подождать, пока выгорит объем кислорода, который там находится. Но уже можно сказать, что это, ну, такой, горит как есть. Видим, собственно, что видим. Горит, наверное, чуть поспокойнее, нежели чем с открытым забралом, скажем так. Но, на мой взгляд, излишне интенсивно. Попробуем подзакрыть вторичку.
Кстати, если присмотреться, очень прикольный эффект. У нее топочная камера необычная. Есть отбойник, он косой, а сзади есть еще полочка прямая. Пламя, когда врезается в прямую полочку, получается очень интересный эффект. Вот печь недорогая, регулируется, видно, все-таки относительно хорошо. Может быть и не очень, но горит она прям прикольно, интересно. Ну и, видимо, без шибера нам не обойтись в данном случае. Смотрим, что нам даст шибер. Прикроем наполовинку. Вот сейчас уже немножко поспокойней с пламенем. Систему чистого стекла рекомендую вообще никогда не закрывать, пусть работает. Все-таки у печи большое стекло, пусть оно максимально долго сохраняется чистым. Ну и, собственно, прижмем шибер по максимуму. Горение, конечно, стало спокойным, но это все-таки еще прям горение. Соответственно, да, эта печь у нас может позиционироваться именно как недорогой отопительный камин. Как печку длительного горения мы ее позиционировать реально не можем. А вот как камин, да, горит прикольно же. Ну, прикольно же, да? Экономично? Для такого горения, да. Для, скажем так, долгого поддержания горения, это, видимо, не к ней. Разогнать температуру в помещении, я думаю, замечательно сможет. У нас здесь уже прям жарко. Мы даже двери все открыли во всем павильоне. Но вот поддержание горения это не совсем про эту печку. Закроем вообще все, что можно. Ну, скорее, вот режим горения этой печи. Закрываешь вообще все, что можешь, и получаешь просто спокойное, красивое, интересное пламя. Тепла очень много, помещение греет замечательно. Приехать в холодный дом, в холодную дачу, затопить, получить за час обогрев 100 квадратных метров, скорее всего. Быстро нагреть, а потом на ночь включить конвектора на поддержание. Это вот как раз режим пользования такого рода отопительными приборами. Прикольно. Горит интересно, но не сверхэкономично. Печка у нас уже 20-25 минут работает вот в таком режиме. Это у нас режим, когда в печи закрыты все регуляторы, все регулировочки перекрыты, даже шибер перекрыт. Более спокойного режима горения мы добиться не смогли. Но обращаю внимание на то, что футировка внутри продолжает быть светлой. А это значит, что внутри очень-очень высокие температуры. И в принципе такой режим горения для этой печи нормален. Соответственно, так ее можно эксплуатировать. Ну, теперь можно померить еще раз некие показатели, насколько остыла печь, остыл дымоход. Начнем. Днище печи у нас нагрелось. 60 градусов. Изоляция на пол нужна, но опять же получается не сильно критичная. Перед печкой пол сильнее не нагрелся, также примерно там 60-50 градусов. То есть, ну, притопочный рис желателен, конечно. Регулировки подачи воздуха под колосник 70, уже не холодные. 90 на дверке, то есть прямо уже в перчаточке нужно будет трогать. Сама по себе дверка снизу. 100 градусов можно обжечься, соответственно, около печи нужно быть аккуратным. Ручка печи 100 градусов, соответственно, да, все трогаем только в перчатке. Верхняя часть печи 200 градусов почти, да, 200 градусов будет, ну 195-200, горячо, горячо. Подача воздуха на стекло 200 градусов тоже только в перчатке. Крышка печи 180, ну под 200. В принципе, немножко стало похолоднее, чем было, но не сильно. Дымоход потерял в температуре, то есть в таком режиме у нас, наоборот, дымоход щадящим образом эксплуатируется. 200 градусов, на шибере 170, ручка шибера 150,
только в перчатке. Отвод 150. Дымоход жить будет с такой печкой, с таким режимом эксплуатации. Главное не перебарщивать. Ну и наш сэндвич. Те же самые 50-60 градусов. Максимально безопасный, хороший сэндвич. Температура на стене. За печкой 50 градусов. Сбоку 40. Сразу обращу внимание, это не значит, что вы не должны сделать изоляцию на стенке за вашей печкой. Никто не знает, как вы будете топить, поэтому делаем нормальную изоляцию. И боковая стенка печи, сама по себе плиточка, 100 градусов, соответственно, печка горячая, ее не назовешь прям очень-очень комфортным тепловым прибором. Ну, с другой стороны, зато тепло дает всем корпусам печи. Ну что, пора подвести итоги нашего теста. Собственно, тезисы, которые мы определили для себя в самом начале, они у нас здесь подтверждаются. У печи огромная топочная камера, а соответственно объем жара, который она выдает, неимоверно огромен. Сидеть около нее, когда она работает калорийно, прям невозможно. Вы, я думаю, сами видели, что мне было очень некомфортно около нее находиться. Сейчас она работает спокойно, и даже сейчас, ну, прям жарко. Рядом стоит чугунная печь, она тоже уже почти горячая. Второй тезис. Объем, размер стекла, площадь остекления печи. Фантастический визуал пламени. То есть пламени прям много для тех, кто действительно хочет прям настоящую феерию пламени. В загородный дом, в дачный дом для любителей огня, пожалуйста, великолепно. Ну и, собственно, третий тезис – это ценовой сегмент печи. Печка находится в бюджетном ценовом сегменте. И, соответственно, то, как она работает, им и обусловлено. Большинство печей более высокого ценника могут регулироваться и гораздо лучше откликаются на все свои задвижечки, которыми можно пользоваться на печи. Вот прям горячо. Эта же печка, ну, скажем так, эмпирическим путем мы вывели для себя вот такой рецепт ее пользования. Закрываем все по максимуму, закрываем шибер, и печь горит спокойно, приятно и комфортно. Хотим дать жару, открываем, и на видео вы видели вот эту вот прям феерию, эти огромные языки пламени в огромном стекле. Я думаю, многим нашим согражданам, кто любит все по максималке, это действительно понравится. Ссылка на печку в описании к ролику. Печь интересная, особенно если говорить про ее ценовой сегмент. Так, с вами был Народный камин, Вячеслав. Всем пока.